привет, подписчики и гости моего канала Крымский Кролик. Меня зовут Андрей. Ребят, хочу о ринитах рассказать и показать, чем я пользуюсь. Блин, в этом году риниты заколебали. Выпадов столько, молодняка. Вот с этой клетки 3, вот там один, там 2. Уже взрослые. Сегодня еще одного вот отсюда выкинул. Ну да, пропаиваю. Сейчас покажу, чем пропаиваю. Ринитов много и выпадов много. У меня вот здесь сидела семья. Вот тут вот сидела семья. Вот сколько им уже? Почти вот к забою были вот такие уже 2,5 по 3 месяца. Я их решил пересадить. Вот в эту клетку. Вот сюда пересадил. Ну и все. В течение там 2 недель они все из 8 штук ни один не выжил. У всех сопли, у всех хрипы. И все, короче, пришлось добивать, дорезать. Так, и здесь вот у меня один. Я сегодня один снимаю. Здесь у меня один какой-то желтый хрипит. То есть пропаивал я сегодня уже 3-й день. Покажу, так как последний день пропаиваю. Сейчас буду менять тут воду, налью. Это лекарство. Ну и, соответственно, я решил всех пропоить. Все уже пропаивать. Пропаиваю только тех, которые уже отлучены от матерей, которым уже, ну, вот этих малышей 100% не пропаиваю. До 45 дней. Тем, которым уже, те, которые старше 45 дней, тех и пропаивают. А вот эти, ну там еще мамка сидит с ними, и здесь вот они постарше, а и вот эти. А вот таких еще мальков, вот мальки еще таких еще не пропаиваю. Ни самок, ни мальков. Ну а этих не пропаиваю. Почему? Это уже к забою сидят. Одни, вот тут вторые сидят. Тут тоже пару штук надо убрать, вон они вялые сидят. Не пропаиваю, потому что лекарство это выходит 13 или 14 дней. 2 недели, 15 дней вроде даже. То есть это у меня было вот такое лекарство, ребят, вот показываю. 2 аптеки брал я. Так, это вот от ринитов. Видите, я его порвал. Оторвал верхушку. Ладно, вот здесь. Вот и вот такой порошок. Вот такой. Полибром концентрат. Вот такой стоит 200 рублей, 50 грамм. А вот такой 25 грамм стоит 130 рублей. То есть, ну и соответственно, тут у нас состав внизу. Давайте я прочитаю. Так. Это у нас получается, если мы на кролика, у нас получается на кролика, сейчас я вам скажу. Выпадают. Так, это у нас, если кролик, это у нас, тут у нас козы, кролики. Острый ринит, пастереллез, энтерит. Так, ну и соответственно применение. Так, где? Сейчас найду, прочитаю. Так, вот. 2 грамма на 1 литр воды первый день. И 1 грамм на литр воды второй день. И 3-й день. То есть 3 дня дается. Что вы вынюхиваете? Первый день 2 грамма на литр воды насыпается. Я с водой разбавляю на второй. И 3-й день 1 грамм на литр воды. Но у меня вот этого не хватило. Вчера и сегодня я даю. Я вот этот давал. Первый день я давал вот это. Сейчас пропою вот этим препаратом. Ну, я имею в виду антибиотиками этими. Ну и соответственно здесь внизу пишется. Период ожидания мяса птицы 5 дней. Мясо других животных 15 дней. Короче, 15 дней в пищу нельзя употреблять. То есть, ну, а приходится все равно давать антибиотики, ребят. Ну, а как мне их лечить? Другого варианта нет, я не вижу. Поэтому, ну, и даю. То есть, вот так вот.
Этот порошок я разбавлял, она такая белая, беловато-мутная получалась. Водичка. Полибром. А вот этот желтый. Вот. Вот она желтая. Вот такая желтенькая. Я уже разбавил ее. Ну вот в ведре видно, да? То есть уже сюда разлил. Сюда разлил. То есть с вечера по чуть-чуть воды дал им. Тут тоже вот по чуть-чуть. И сейчас налил. Так, что у нас сейчас? Вот эти пойдут. Вот этим будем наливать. Вот этим. Ну вот здесь у меня еще молодняк сидит. Это у меня сидят на племя. Ну тоже я их пропою. Потому что я уже 2 дня пропаял. Еще 1 день долью. Эта самка покрыта. Вот этих пока не буду. Хватит. А вот еще одни у меня сидят без матери. Этих обязательно тоже. Ну и соответственно вот этих. Я же говорю, один тут хрипит. Я уже пропаивал. Еще надо будет. То есть пропою сейчас, ребят, сделаю профилактику. Ну а так что у нас? Забой. Забой у меня сегодня. Чуть мяса надо сделать. Я еще вот там, я же говорю, вот тут пару штук уберу. Вон сидят один рыжий и черный. Они вялые какие-то, никакие. Это нам пойдет у меня тушенка. Уже на тушенку есть у меня. Это у нас девчонки сидят, ребят. Девчонки на племя. Что-то на племя, что-то на мясо отберется. Вот черные, смотрите, какие красивые у меня появились. У меня черных не было. Такие 2 серебрухи, рыжики, коричневые. То есть вот такую хочу коричневых. Таких нет у меня еще. Одна была, хотела оставить, но вот такие желтые. Это все на племя. Все, племя будет. Племя, племя. Так, ну что у меня? Кролл один у меня остался. А 2 крыла у меня осталось, ребят. Серебро и бургундия. Что случилось? Взял я же сено, покупал в тюках. Стал давать. Вот, видите, сколько? Это чуть-чуть еще. Вон под ногами сколько. Это все. Вон куча, аж по самой не хочу. Это все сено, которое плохое. Прелое. То есть вроде с виду тюк ничего. Внутри открываешь, а он пол тюка прелый. Вроде я обрубал, половину прелого ложил и все. То есть что-то наелся он, наверное, этого прелого, гнилого. И чуть-чуть не окочурился. А там у меня тут многие так получилось. Там молодняк тоже где-то съели прелые. Вот это прелая, блин, попалась. Прелая. Вот тоже отсадил. Хочу поменять вот этих 2. Отсадил вот серебро и бабочку. Хочу их поменять на такого, на серебро и на бабочку тоже. На племя себе. Серебро. Вот рыжики вот такие красивые 2 самца. Рыжие. Бургундия, бабочка. Получились классные ляпистые. Отсадил. Посмотрим. Вот еще один серебруха. Серебруха, вот еще один самец. Серебруха. Я его отсадил отдельно. Еще им нету. Им по 2,5 месяца. Он активный, уже прыгать стал на других. Поэтому думаю, отсажу. Пусть может будет самец хороший. Оставил тоже. Эту бабочку вчера покрыл. Что у нас еще получается? Пойдемте в сарай. Пойдемте там покажем. Там покажу. Там у нас тоже уже заселил я самок. Самок заселил уже. Я тут всех отсюда выбирал. А это уже у меня полный ряд сидит. Девчонки заряжены уже. Тут 2 с крольчатами. Давайте посмотрим. Кстати, они уже глазки открыли. Вот такие. Красотули. Красотули, красотули. Эй, красотули. О, скачут как. Эту бабочку я покрывал. У меня был такой. Бело-черный, бело-остевой. Вот смотрите, какие. Точно такие. Вот и бабочки такие же получились у меня. Серо-рыжо-белые, 3-цветные. Прикольные, кстати. Это от этой самки я
подкинул вот сюда этой. Тут было 14 штук, я говорил. Там оставил я 9. И сюда, тут было 5 у этой серебрухи. Я сюда тоже закинул 4 штуки. 4 штуки закинул. Вот. Видите? Раз, два, три, 4. Вот они. Такие. Вот еще один бабочка. Один бабочка черный. Красивый получился. И один бабочка. Вот такой вот тоже. Видите, какой красавчик. Трехцветный. Красивые получились крольчата. Ну, жаль. Тот кроль. И вот тоже серо какие-то рыжие. Тот кроль все-таки. Что-то, да, походу попало что-то. Прелое, наверное, было в корме. Ой, в сене трава. И он сидел плохо, блин, не ел. Так, ребят, ну что? Ну, а тут самки сидят, ждут. 18-19 числа будут у нас окролы. Будем снимать, будем показывать. Всем, кому понравилось, подписываемся на канал. Всем пока.